Приветствую вас, ребят, на своем канале. Решил еще один видос закинуть по поводу стука в передней части Лады Веста во время езды. Меня тоже постигла эта участь. На той неделе заезжал к ОДшникам, к официалам. Приговорили, у меня левую стойку стабилизатора и сам стабилизатор на замену. Так как в наличии не было, сказали, подождите 3 недели, сейчас у завода, говорит, корпоративные каникулы. Буквально вчера ко мне позвонили, буквально через 4-5 дней, сказали, все, запчасти пришли, приезжайте. Сегодня я еду туда на замену самого стабилизатора и стойки стабилизатора. Хотел продемонстрировать, как у меня передок сейчас начал бить. Сейчас поеду по такой неровной дороге. Слушайте. Я думаю, слышно было, да? Все, погнал я к официалам, посмотрим, что получится. Все, прибыл. Идем. Наш официальный дилер. Чебоксары Лада. Так, ребята. Поменяли мне стойку стабилизатора левую и сам стабилизатор. Ситуация какая была? Приемщик принял машину. Все сказал, через 2 часа будет готово. Думал, я сам в ремзону зайду, в ремонтную зону, и засниму видео. Думал, пока пойду перекушу, кофе попью. Все равно думал, пока машину помою, туда-сюда. Человечек встретил одного знакомого. Тоже он приехал на весе. Пока поболтали туда-сюда. Прошло буквально, наверное, минут 40. Даже часа не прошло. Мне звонит мастер, говорит, все, забирайте машину, говорит, поменяли все. Я был в шоке. Так быстро все поменяли. И результат вам сейчас покажу. Дорогу такую нашел. Вообще в хлам убитую. Все, слушаем. Тишина полнейшая. Звук издает только эта висючка, болташка. И небольшая иконка на лобовом. Тут болтается. А так тишина полнейшая, ребята. Кто думает менять, не менять стабилизатор, езжайте, меняйте. Пока по гарантии все меняют. Вообще земля и небо. Кстати, рулежка стала намного острее. И такое ощущение, как будто руль чуть тяжеловатый стал. Да, говорит мастер, руль чуть тяжелее, но рулежка прям изумительная. Вообще. Попробуй потом на трассе. В последнее время колея на асфальте маленечко давала о себе знать. Маленечко как будто машину кидала, бросала, такое ощущение было. Уводила по сторонам. Сейчас потом попробуем, как будет теперь на новом стабе. Как все это будет выглядеть. Тишина, как говорится, гробовая. Все, подписываемся, ребята, будут еще видосы. До новых встреч!